Наши гости, уважаемые верующие люди, которые не буддисты, не мусульмане, не шаманисты, прошли с нами хоров. Спасибо вам большое. Да, мы светские фестиваль, мы светские люди, мы уважаем все религии. Мы об этом заявляем. Мы никого не призываем. Мы хотим, это ваше право, выбирать свое направление. Перед вами за то, что мы немножко задержали за опоздание, потому что восстановились мы через 5 лет. Очень много новых людей участвует в организации фестиваля. И вообще проблемно, конечно, строго следовать графику очень сложно, потому что фестиваль связан с жизнью здесь и сейчас. Поэтому спасибо за понимание, за ваше терпение. Поэтому до завтра, уважаемые друзья. Завтра у нас концерт сдвигается на 1 час вперед. Начало в 7 часов вечера начнется гала-концерт. Для музыкантов информация. Чек. Саундчек. И концерт, гала-концерт. И мы очень хотим сделать так, чтобы все, кто попал на гала-концерт, поиграли достаточно. Внимательно, с уважением друг к другу относиться. Күнделік жанымыз, күнделік аяқтарымыз, біздің туа жұртының, келер өзінің ананы ешкіні аяқтарыз қалаза чағығыз. Бұл мұнда, бұл жадананың бұтықтың арғасында чырлық деген чон derге bütün Россияның шұтту регионларынан келген ұлы bütçe çay жырылдарының тілеп тұрған. Ezrik kişiler bana turбас бозик. Şu torjak, o horuluk jedir ol çübek, o festivalin de başının da pistin de köycelik jar ettik, prostin de pistin de zor jedir. Onun bileceğine torjak koldaş, pobas tekini bilip koyuz. Аплодируем. На этом, друзья, на этом спасибо всем. Ждем вас завтра в 6 часов на фестивальную